Hello, my name is Dale Choder and I'm a fashion writer and consultant from London. I'm really excited and you know, this is such a privilege to be able to speak to designers working in a city, let alone a country, that so much of the world has not really paid attention to before. Largely, fashion for me is something that's very functional. Most of us, well, all of us, have to wear clothing. And I think it's really important for designers to, anyone actually who works in fashion, to really see their clothes within a context. And that's something we've been talking about an awful lot over the workshop, is trying to understand what the context of all of the clothes that the designers are making here, what that context is, where does it live, what kind of function do these clothes need to serve? And that's something I want you all to think about. How do your collections, how do your clothes look like 2015, or look like the place that they are from? Because from an international perspective, that is something that international buyers and press want to see from designers coming from countries that they've never looked at before. So what I really want you to think about is, what is your label all about? What is the reason that it needs to exist? But more importantly, what do you think other people will find interesting about it? And you're only going to get that information, again, by showing your collection to as many people as possible, by getting as many critical views back as possible. Я являюсь дизайнером бренда Camila Kurbani. My name is Dinara Nurman. My brand was launched 1 year ago. Я люблю делать съемки, сам контролировать их полностью. I like photoshooting and controlling myself and styling myself. И поэтому я всегда ими горжусь. Я Дана, и очень давно, с детства я хотела заниматься одеждой. My name is Munira and I'm doing my Фэшн для меня такая, наверное, совокупность, то есть как такой стиль жизни, все вместе, и подборка, все-таки именно создание вещей, но вещей, которые приносят в жизнь какую-то красоту дополнительную, и которые несут в себе философию, как-то помогают человеку жить, каждый его день проживать. Это в первую очередь работа. Это работа, в которой ты делаешь research, в которой ты включаешь мозги. И, ну, это зависит, наверное, от стиля той одежды, в которой ты работаешь, какой фэшн ты выбираешь. Есть, допустим, путь, в котором ты говоришь, позиционируешь себя только дизайнером, который создает какие-то вещи, и его находит покупатель. Либо ты ориентируешься от стрит-стайла, от покупателей, и создаешь что-то под их тренды. Для меня это, наверное, все. Это образ жизни, потому что я уже сейчас думаю, если бы я не пошла бы по этой специальности, я не знаю, кем бы я стала. Вместо того, чтобы сидеть на каких-то собраниях или митингах, да, быть оратором, например, ты вещаешь те же самые мысли, но через одежду. И, кстати, у тебя тут есть больше шансов быть услышанным, потому что не все посмотрят видео, где ты что-то говоришь, зато все увидят вещь, которую человек ходит, если ты ее сшил. То есть это может быть инструментом влияния на массы, да? То есть сквозь это ты несешь свою идеологию, свои мысли, и люди, которые носят их, они показывают, что они согласны с тобой. То есть это одновременно форма воплощения визуального и при этом контакта невербального, но ментального. And that's something, again, I want you to think about for the end of the 2 days, is really thinking about who you would stand next to, who you would hang next to. And again, you know, we all say similar things about our customers. She's strong, she's, you know, powerful, she's independent. But none of us will ever say that our customer is stupid, ugly. Those words don't mean anything. So saying that she's powerful, and these are words that we read everywhere, all over magazines, blogs. Yeah, but try and really get to the heart of what your label is about. So she likes art, but what kind of art? She likes a handbag, but what kind of bag? So you don't have to have a list of everything that she likes, but there should be one thing that really says a lot about her. So she could be into all sorts of music, but she only watches French films. Or she could love, you know, Justin Bieber, but only watch Marilyn Monroe movies. As soon as you put those cultural references together, it allows someone else to immediately understand who you're talking to. Well, I think the most important thing, before you try and get wider audience, you need to have a core audience that you balance your base, that you balance your finances on. Мне нравится делать очень много вещей в плане дизайна, но просто все, что меня здесь именно сильно очень зацепляло, это то, как люди были одеты. Мне всегда хотелось не то чтобы совсем их переодеть, но хоть что-то изменить. И я в итоге пришел к тому, что из всех форм визуального искусства, вообще начиная все-таки с графического дизайна,
Мне больше всего импонирует мода. Ты видишь бесформенный кусок ткани, и потом ты уже наблюдаешь за тем, как из него ты и твои швеи создают действительно что-то осязаемое. Это уже вещь, которая имеет свою историю, да, которая несет свой посыл. So now I want you to get into groups of three and to work on building a presentation. That presentation should talk about what you think the future of the next 5 years of fashion here will be, and what we can do together to grow. What kind of support do you think you need? What kind of support could you give to each other? Those are the big questions that I'm going to look for you to be answering or trying to answer with your presentation. So let's try and paint a vivid picture of what the market is like right now. Who are the customers that we think we already have, that we're really happy about? And who are the type of customers that we want to get? Because they do exist, but maybe there are not enough of them. But that one or two or maybe four people that have bought your brands before and more, start with them, because your customers are, of course, a good indication of where you could grow and where you could head. Вообще такая проблема какой-то разобщенности дизайнеров, ну, именно в среде фэшн, наверное, на всей территории, наверное, СНГ. То есть даже вот в Ташкенте, откуда я родом, там тоже как-то вот нет вот этого диалога, то есть не складывается. А вот, может быть, эта лекция, весь этот мастер-класс дал, он как раз-таки послужит этим толчком какому-то объединению, что если сплотившись, можем что-то сделать. У нас разные стили, разные возраста, разный опыт, разные условия, в которых мы росли, работали, разные источники финансирования. Вот эти все факторы, которые тебе помогают в становлении как дизайнера, как предпринимателя, они у нас очень у всех разные. Поэтому, когда мы встречаемся за одним столом, мы даже не можем понять, с чего нам начинать разговаривать. That what's really fascinating to me is that the designers that are working here, there's a real frustration and a real kind of almost quite negative energy about the difficulties that they're facing. So the really important thing that they're working on right now is creating these projects, these presentations that they're going to deliver later. And the point of these presentations is really for them to try and answer some of the questions that they have been asking me. And I think that's what's really interesting, is that this culture of questioning and debating, particularly in a fashion sphere, isn't something that seems to have come very naturally to the designers that I'm working with or have the privilege to meet. And that's something I want to encourage them to do, because they all say the same thing, but they're all saying it separately. They're all thinking about themselves as individuals. And really, I think they have so much more responsibility to represent not only Almaty, but also Kazakhstan as a whole group, a whole collective. And so what I've really tried to do is get them to see themselves as this whole group of people, rather than just the I. I think for designers, for artists, for all of us that work in the creative industries, it's about we. It's about what we can all do together. Всем добрый вечер. Сначала мы хотели бы обратить внимание на проблемы, с которыми дизайнеры сталкиваются на сегодняшний день. Первая проблема, которую мы обозначили на нашем рынке, это ленность. То есть люди, с которыми мы работаем, начиная от швеи, заканчивая водителем, не хотят делать то, что мы от них требуем. То есть мы хотим работать очень быстро, мы хотим давать им готовые лекала, которые они могли бы отшивать. Но первый минус, который у нас начинается, он начинается с работы со швеей. В большинстве на нашем рынке это люди, которые привыкли делать что-то по ГОСТу, прямые отстрочки на шторах, на предметах белья, и не сильно хотят уходить от этого. Мы никак не можем спланировать ничего в своем бизнесе. Мы завозим все, начиная от ткани, ниток там, и пуговичек, а так еще приходится сталкиваться с проблемой, что теперь это будет привозить гораздо дороже. И у большинства местных потребителей есть такое предвзятое отношение к именно отечественной продукции. Еще одна очень большая проблема – это то, что у нас нету как бы местного производства. Мы предлагаем дизайнерам в это непростое время объединять свои усилия. Мы можем как-то делить аренды вместе, мы можем делать совместные презентации и показы. Первое, самое главное, наверное, с поддержкой государства, хотелось бы обратить их внимание на нашу индустрию, как бы попытаться с их помощью уже поднимать ее и создать что-то наподобие британского вот British Fashion Council, который такой именно ассоциацию дизайнеров, которая бы объединяла и поддерживала и помогала реализовывать проекты.
как решением одной из проблем, которые мы перечислили выше. Это возможность, например, работать с соседними странами, которые тоже производят какие-то ткани. И, насколько мы слышали, в Шымкенте открывается скоро такая текстильная фабрика. Как решение мы хотели предложить такие кейсы. То решение, которое решает первую проблему, которую мы обозначили как леность. Решением является то, что мы берем молодых студентов, которые сейчас учатся, допустим, в колледжах, которые готовят швей, портных и конструкторов. Мы их берем на короткие стажировки, где они могут непосредственно быть вовлечены в работу того, как вы готовите, допустим, свою коллекцию. И обучайте этих людей тому, как нужно подходить к работе, как нужно организовывать свое рабочее пространство, как нужно шить, как нужно приходить, в каком настроении нужно приходить на работу. Если у вас есть какое-то направление у бренда, то какую музыку они должны слушать, в том плане, что они должны понимать, в какой линии, в каком стиле работаете вы как дизайнер и какое качество пошива делают они. Следующим решением у нас является альянс. Это пространство, в котором дизайнеры могут собраться и написать, какие ткани им нужны, чтобы найти официальных дистрибьюторов, допустим, с хороших фабрик, которые поставляют ткани по всему миру, и привезти их в Казахстан, и делать одновременные групповые заказы на эти ткани. Третьим решением является онлайн-платформа, в которой человек с любого города Казахстана может зайти на эту онлайн-платформу, увидеть, во-первых, календарь событий, то есть что будет происходить в Алмате, в Астане в эти дни, какие модные мероприятия, какие воркшопы, и куда он может, допустим, человек с Уральска готовиться в поездку, чтобы посетить это мероприятие. Во-вторых, это информация всех дизайнеров, которые у нас есть на сегодняшний день. Отдельно поименно их лукбуки, кампейны, коротко о том, что они делают, их позиция, позиционирование. Мы назвали свой альянс «Союз». На русском это звучит как «Союз», «Альянс». На английском это звучит как «Союз», то есть мы очень молодые, у нас очень много энергии. Это не зависит от того, сколько вам лет, это просто те границы, которые вы себе не ставите. И это «So useful», потому что это очень полезно, и это работает. Спасибо.